Всем привет! Значит, еще у меня небольшая обновка, ну, вернее, дополнение к обновке. Вот недавно я, значит, показал свой новый мультитул Laserman Wave. Вот, и буквально вот сегодня, значит, приобрел к нему еще дополнительно, значит, как бы не запчасти, вот, ну и аксессуары определенные. Вот, решил вам сегодня показать. Значит, первый аксессуар — это у нас два, вернее, вот такой пакетики. Значит, здесь у меня клипса к ней, значит, к мультитулу, и колечко для темляка или там для стропы какой-то. Вот. Я сейчас покажу вам, как они вставляются, что это такое. Вот. Ну, еще вот у меня такая вещь, это две плашки с битами лазермановскими. Вот. Но это в другом видео я покажу непосредственно по всем плашкам. По всем битам. Вот. Они немножко своеобразные, не как обычные шестигранные. Вот. Ну, значит, вот приступим. Это вот у нас пакетик находится. Вот такая клипса. Вот. Я думаю, видно все. И вот такое колечко. Ну и вот сейчас покажу, значит, как вставлять. Здесь вот, я думаю, видно, вот такой прогальчик есть между, значит, инструментами. Ну, здесь, вернее, всякими, ну да, инструментами. Видите, наверное, да? Вот. Есть у нас вот такое клавиша замка. Вот. Ну и вот, значит, начнем с этой вот, с колечка. Вставляется в эту сторону, значит, вот, где замочек вот этой вот зацепкой. Вставляешь. Вот так. И все. Вот она защелкнулась. Вот такое колечко. То есть можно сюда какую-нибудь веревочку сделать. Вот чехол, когда вставляете. Так вот, здесь, чтобы удобнее вытаскивать, колечко раз. Или там в кармане глубоком каком-нибудь рабочем находится. То есть на какой-нибудь тросик взял, значит, к себе, к поясу, тоже за него дернул, вытащил из кармана. Вот. Такая удобная штука. Единственное, значит, неудобство в чем здесь вставляется. Если вы ее поставили, значит, чтобы работать непосредственно с инструментами, которые находятся внутри, вот здесь, удобно работать, ее обязательно нужно снимать, это кольцо. Вот. Потому что она будет мешать. Вот, я думаю, видно будет, наверное. Вот, то есть вот я открываю, видите, тут такая фигня получается. И обработка проводов, все это, она будет мешаться здесь. Ну и чтобы не мешалось, ее надо обязательно снимать. Вот. Нажимаем на клавишу, складываем, значит, инструмент. И также вот нажимаем, здесь прям не надо ничего делать, нажимаем на клавишу, она вытаскивается. Также, значит, поступаем с клипсой. Я, значит, видел видео, там клипсу вставляли, она слабо так держалась, поэтому, не знаю, сейчас вот я посмотрю, еще не проверял. Вот, то есть вот вставляешь, здесь нажимаешь, и все вставляется. Значит, здесь клавиша закрылась. Вот такая клипса. Очень плотно держится, ну, по крайней мере, у меня вот на моем экземпляре. То есть вот она не болтается, я ее дергаю. Вот. Достаточная, значит, жесткость. Давайте сейчас попробуем где-нибудь листок какой-нибудь взять.
Чем хорошо, значит, получается полностью скрытая посадка, то есть в кармане видно не будет. Очень даже удобно. Вот. Вот такая вещь. Ну, мне пока она без надобности, так как я ношу пока в чехольчике, поэтому я его пока сниму. Ну, чтобы вот видно было, то есть вот такая вот вещь. То есть из кармана вытаскивается, сразу открываете нож, например, там зубчатый, там, либо вытаскиваете тоже, также можно открыть любой другой. Вот. То есть инструментам, которые внешне, они не мешают. То есть все нормально. Единственное, значит, вот немного будет неудобно с этим. Но здесь с клипсой-то нет, она нормально. Вот. А вот с кольцом-то она немножко не совсем удобно пользоваться внутренними инструментами. Вот такая клипса. Я думаю, видно. В общем, удобная штука. Например, биты вот я, например, возьму вот этот чехольчик, биты все положу сюда, а мультитул в карман вместо ножа, например, возьму. Очень даже удобненько. Вот. Вот такое у меня дополнение. Вот. По битам я в следующем видео вам расскажу, что там за биты такие, вот. Сколько их, как располагаются. Вот. Но придется все-таки чехол, наверное, другой какой-то применять, если биты без, вернее, с мультитулом вставлять, то есть там еще какой-то побольше надо будет чехол. Вот. Ну, пока вот мне так потихонечку. Будет еще там дополнение позже. Ну, вот сейчас пока нету возможности приобрести. Ну, когда будет, тоже все покажу. Вот такие дополнения у меня появились. Ну, всем всего доброго. Всем пока.